Так, всем здравствуйте. Вот такой у нас сегодня костерок классный. В самом-то деле там идет какой-то некий постзакат. В самом-то деле можно видеть там вдалеке. Вот. Там отсвечивает облака закатным светом. Вот. Ну да, что-то он, костер разбушевался. Ничего себе. Вот это да. О, ничего себе. Здесь оно попадает вообще. Прям попадает на кожу-то. Вот такой вот костерок. Вроде не прожигает, ничего больше. О, прижгло немножко, отлетело. В общем, день был, дождичок прошел днем, намочило немножко, народу вообще нету на пляже здесь. Вот 3 человека прошли, 3 парня каких-то молодых совсем. То ли студенты, то ли что такое, ну, восточного вида, немножко такого южного. Вот. Ну да, козырный костер получился. Дрова немножко сыроваты, в самом-то деле. Я немножко сюда вот отлег подальше, потом за бугорок, чтобы ветер не сильно дул на меня, искупался. Достаточно еще тепло, еще вот как раз середина лета, надо купаться каждый день, поэтому, ну правда поздновато я, конечно, пришел, можно было немного пораньше. Вот, ну да ладно, все равно на костерок хватит. Хватило немножко времени, тем более, что он прям красиво светится так в сумраке. Я снова про политику. Здесь вот, ну, буквально, я не знаю, вчера, позавчера блогеры говорят, там обсуждают, там по каналам, по различным, на западных тоже, о том, что Трамп там снова что-то угрожает чем-то для России, и он об этом скажет в понедельник. В общем, как-то и снова и опять Трамп нагнал некоторые как бы напряженности такой. Ну, он вообще мастер, конечно, вот этот вот покер-фейс. Он прям такое ощущение, что прям мастер наведения какой-то напряженности. И причем уже целой серией отметился различных, как сказать-то, угроз. Там какая-то странная войнушка с Ираном даже произошла. И то вводит пошлины, то отменяет, то вводит пошлины, что-то договаривается, там все. Прям очень интересный какой-то президент-бизнесмен. Причем бизнесмен такого, я как-то делал видюху, и там говорил, что Трамп, он похож на дельца. То есть делец, который где-то что-то крутит, у кого-то там, как сказать-то, старается вырвать выгоду побольше, использует различные там махинации какие-нибудь, манипуляции, давление. Вот реально вот это Трамп и есть. Но, конечно, как сказать, не президентское поведение, скажем так. Президент это все-таки, особенно когда вот такое президентское правление, вот форма вообще государственного устройства и политическая, все-таки президент, наверное, должен как-то больше играть в шахматы, как играет наш Владимир Владимирович. Потому что такая должность, тем более такой огромной страны, как США, то есть там как-то, по-моему, должны какие-то выверенные решения быть. С другой стороны, конечно, Трамп будет всего 4 года. Что будет через эти 4 года, непонятно. Вполне вероятно, что глубинное государство снова опутает, снова внедрится
глубоко в американскую, в американскую администрацию. Как это было при Байдене, при демократах. Ну да, там, да, я про что вообще хотел сказать. Ну, в общем, мое общее заключение, когда я сегодня прочитал новость о том, что Трамп ввел пошлины против ЕС и Мексики 30%, ну, то есть на поставку товаров из этих стран, все как-то стало на свои места. Сразу все расслабилось, скажем так, потому что ясно, то есть я уже эту теорию разжевывал, как сказать, конструировал о том, что все-таки задача Трампа это разрушить систему старую, в том числе глобальную, глобалистскую, вот эту вот Бреттон-Вудскую, ее можно назвать еще тоже. Бреттон-Вудская, я думаю, это часть этой глобалистской системы, конечно же. И как бы создать базу, какую-то свою систему. То есть имеется в виду нормальной реальной экономики, которая основывается все-таки на каком-то промышленном потенциале, на внутренних ресурсах, там имеется в виду трудовые, научные, промышленные, за счет чего в самом-то деле реальная экономика и силу-то имеет такую основную, а не за счет финансовой вот этой вот долларовой системы, которая заставляет Америку, как сказать, из-за которой инвестиции не идут в промышленность, скажем так, просто выгоднее их вкладывать в финансовые инструменты. В частности, в те самые глобальные финансовые инструменты, которые связаны, опять же, с долларом. Вот. Долларом как мировой валютой, соответственно. Там, да, резервная система тоже играет большую роль, которая независимо оказалась от президента. Ну, это как я вот узнал. И весь мир недавно, не так давно узнал. Вот, поэтому Трампу тяжело, конечно. Он там, и я объяснял, в самом-то деле, уже давно, еще вот по весне или по зиме даже. Наверное, это было по зиме, когда Трамп только пришел к руководству. Я объяснял, что Трампу, как сказать, не просто ситуационный партнер, а, ну, это я там долго разжевывал, что именно Путин это как раз и есть вот такой бизнес-партнер для Трампа, вот сложившейся ситуации, потому что тот же самый Китай, он используется в этой глобальной системе, он в ней является производителем, и, соответственно, ему ее невыгодно разваливать, с одной стороны, потому что он там свою роль играет. Кстати, смотрите, как близко, как это, облака летят низко, и прям красиво. Вот, ну и, соответственно, поэтому, может быть, Китай такую позицию по отношению к России занимает, такую как бы скрытую, то ли скрытой поддержки, то ли скрытого нейтралитета. Вот, соответственно, да, у Трампа там сейчас основной интерес, как вот выходит из обсуждений, он все-таки в той самой Юго-Восточной Азии. То есть он хочет именно там, как сказать-то, наладить именно с ними какие-то отношения экономические, там, соответственно, вот, там использовать потенциал их и так далее. Ту же Индию взять, у нее там, по-моему, 1,5 миллиарда людей в Индии. Огромная страна в самом-то деле. Но это так. А Индия, кстати, она с Китаем там в противоречиях находится. Вот. Поэтому вот из всего этого и выходит. И теперь мы видим, что после всех этих собраний, то, что они там пытались по Украине решать, там что-то какие-то возвеличивания Трампа, папочка и так далее, а все кончилось все равно тем, что ввели пошлины против ЕС. То есть, как бы, там в Европе, там они вроде начали что-то верить, что все-таки Трампа они как-то в свою орбиту вернули, а
И снова вот это вот пошлины против ЕС. Пум. То есть там что-то как-то, что-то он прям хорошо так поломал. И нагнули там Европу на 5% ВВП на военные цели. Ну там понятно, что там 2,5 идет как раз на инфраструктурные какие-то проекты и так далее. Но и уже Европа согласна закупать оружие для Украины в Америке. И как бы прогибает все больше. И еще и теперь вводят еще пошлины. Пошлины понятно почему вводят, потому что пошлины это протекционизм обычный экономический. Пошлины нужны для развития своей промышленности. Потому что чтобы было выгодно инвестировать во внутреннюю... Ой-ой-ой, ничего себе, она какая горячая-то оказалась. Ситуация примерно такая же, как сложилась ситуация с Россией. Потому что когда Россия оторвалась от этого импортной зависимости от Европы, ну, не полностью, но оторвалась, то есть из-за санкций, то в России начала развиваться промышленность. Прям за эти 3 года, несмотря на всю спецоперацию, явно началось развитие такой вот именно научно-технического. Прогресс какой-то пошел более быстро. Потому что стало выгоднее инвестировать именно внутри России. То есть ты уже купить так свободно не можешь. Либо это слишком дорого получается там через цепочку поставщиков. И оказалось, что в России уже выгоднее производить какие-то вещи, а не, допустим, в Китае и так далее. То есть вот, например, запчасти для тех же беспилотников. Я вот вспоминаю, здесь у нас в Новосибирске где-то открыли не так давно. Поэтому все идет по плану, и как бы, соответственно, вот. Так, я еще хотел здесь про BlackRock. Здесь выступил Азаров. Ну, интервью у него брали буквально вот то ли день назад, то ли 2. И он там интересные вещи рассказал про BlackRock в самом-то деле. Азаров, он был бывший премьер-министр Украины несколько лет назад. И, соответственно, то есть понятно, что он общался скажем так, с элитами и какую-то информацию явно знает. Очень интересное его мнение было. Он сказал, вот как раз, как сказать-то, то, что я теоретизировал, догадывался, конструировал, вот он как раз просто подтвердил, что BlackRock действительно огромный этот фонд, что он связан с теневым государством, и что он, соответственно, да. Что самое интересное, вот многие догадки, вот то, что я говорил, ну, как бы они из фактов собираются, скажем так, в эту теорию. Например, он подтвердил, он, например, сказал, что тот же самый BlackRock контролирует СМИ Америки, допустим. То есть, а я как раз и говорил, что глубинное государство, оно контролирует СМИ, соответственно, BlackRock это структура глубинного государства, через которую глубинное государство СМИ контролирует и так далее. И там все эти эффекты возникают. Так что, ладно, ну я потом про это еще в следующий раз расскажу, потому что уже здесь почти затухло все. Да я вообще надо домой уже бежать, честно говоря. Птичка чирикает где-то. Здесь уже так достаточно темно. На пляжу-то никого не видать. Вообще оно что-то не настраивается. Надо же. Никого на пляжу нет. Ну, там вдалеке где-то какой-то лагерь, костерок. Здесь никого нету.
Облака очень низко вот эти летят, так прям прикольно. Небольшие облака летят низко. А вон там туча. Туча, облака. Вот они. Прям видно, как они летят. Даже чайка есть. Ну все, тогда что, всем тогда пока. Так что все нормально. Все будет хорошо. Победа будет за нами.